Итак, господа, здравствуйте, продолжаю видео. Дневники, наверное, уже Лада Веста. Как вы видите, пробег 234 километра. И застучала подвеска. Эти многострадальные втулки стабилизатора. Не стойки, а, соответственно, втулки. Сейчас покажу видео, что по гарантии сделали. На самом деле, в день обращения сделали. Мой вам совет: всегда присутствуйте с машиной, вы имеете полное право. Я присутствовал, я сделал парочку нарезок, и сейчас покажу. Если вкратце, то они смазали уже смазкой версии номер 2 и шкуркой затерли сам стабилизатор, чтобы был гладкий до металла там, где стоит эта втулка. На видео вы это все увидите. Вот так выглядят втулки стабилизатора на Лада Веста, которые смазывают. Итак, как вы видели на видео, они все это сделали, стук прошел. Насколько это помогло, насколько долго это помогло, будет, время покажет. Если, соответственно, не поможет, то я уже заказал комплект от Kia Rio, там, соответственно, втулка и кронштейн идет. После замены на данную втулку проблема полностью пропадает. Дальше немножко я, соответственно, в боксе пообщался с мастером, который делает Весты. Небольшая информация для вас по стойкам стабилизатора, опять же, многострадальным. Официальная информация такова, ну и неофициальная от мастера, то, что до марта был брак. После марта завод косяк исправил, и с мартовские машины, по сути, со стойками стабилизатора проблем ни у кого нет. Если у вас машина куплена после марта, вам повезло. Дальше по задней подвеске, по задним амортизаторам и по задним, соответственно, да, вот этим стукам, которые там еще подкладывают, что-то гаечки подкладывают, прокладки какие-то. Опять же, с марта был брак, поэтому некоторые пишут, что действительно, когда проезжаешь лежачий полицейский, сзади что-то бухает. Опять же, с марта другая, соответственно, другие амортизаторы немножко они подправили, сказали, вопросов быть не должно, и на самом деле сзади у меня пока стуков, скрипов нет. Вот, и еще немножко не относящийся к подвеске покажу. Стало запотевать левое зеркало, там, где указатель поворотов, сейчас покажу. Вот, вы как видите, стал запотевать, мастеру показал, как раз я это увидел в боксе, когда мне машинку помыли. Опять же, оперативно сфотографировали, сказали, что отправят экстренный запрос и придет новое зеркало. Единственное, что вот эту под цвет металлик накладку поставят со старого зеркала, а новое зеркало установят. Обещали поменять по гарантии. Ну что, будем смотреть, отпишусь, если будут какие-то изменения. Удачи!